Еще один камин близится к завершению. Еще у него интересная особенность. Сейчас покажу. Это внизу полочка с закругленными краями кирпича. Пришлось закруглять это вручную, потому что проблематично у нас в области найти кирпич закругленный такой. Такой кирпич, в принципе, производят, но проблема его именно с закупкой. Так, что тут еще интересного? То, что многие, все фактически углы у нас выполнены из закругленного кирпича. Это заводской закругленный кирпич. Арка также выполнена из закругленного кирпича. Единственное, что подрезались кирпичи, чтобы швы на арке были более-менее равномерны. Печка еще пока не отмыта. Местами так первый один раз смыл этот поверхностную пыль, скажем так. Нужно еще раз ее будет мыть. Размер тут топки около 1 метра. Шириной высота 65. Верх трубы будет сэндвич. Пройдем кирпичом перекрытие. И дальше перейдем на сэндвич. Так. Тут единственное, что была сложность в том плане, что верхнее стягивающееся бревно идет близко достаточно к камину. Пришлось толстые несколько слоев пускать здесь. Это перекрытие верха камина для безопасности. Как в барбекю комплексе, как в мангале сделаны, в общем, подставочки под шампура. То есть сюда будет рамка вставляться, то есть 2 уровня. Либо на первый, если угли маленькие, либо на второй, если большие. И на эту рамку шампура или решетка для готовки шашлыка или рыбы. Внутри тоже будет все мыться, из шамот. Вот так все там внутри выглядит. Ведро стоит. Когда все закончу, покажу все полностью, как выглядит в конечном виде.